Считаешь ли ты процесс завершенным? Да, мне прям стало гораздо легче, у меня прям тяжесть ушла, я прям местами прям, знаешь, выдыхала. Вот, и я теперь почувствовала, что все, как будто для ребенка все закрыто. Для нее конфликт исчерпан. Вот такой идет. Но то, что что-то поменялось, это да. Что-то новое, я не знаю. Мне прям, знаешь, на новое, мне, конечно, слезы. Как будто слезы от незнания, что меня ждет. Как будто я знаю, душа знает, а моя личность не знает. И душа как будто плачет, потому что наконец-то, а личность такая, блядь, сука, как страшно. Это твоя жизнь, да? И Ага. мы, если бы мы выбирали чужие ошибки, мы бы их, все равно бы не выбрали бы свои. Да, да, спасибо тебе большое. Сейчас тоже накатаю все.